Детский оздоровительный комплекс «Морская звезда». Отличное место для ярких и звездных каникул. Около 8 гектар зеленой территории, чистейший горный воздух, Кавказский лес и самое теплое море. 5 комфортабельных спальных корпусов, уютные комнаты с удобствами внутри номера. Современная столовая с 3 стилизованными обеденными залами и салат-барами. Медчасть с санаторным лечением, ингаляция, массаж, коктейли, спортивные площадки, 4 хореографических зала, амфитеатр, уникальный зоопарк, кафе-бар «Дубки», где дети могут полакомиться восточными сладостями, чистейшее доброе море, аэрарий с шезлонгами для принятия солнечных ванн, благоустроенные теневые навесы, спасательный пункт, медпункт. Купание проводится под руководством опытных плавруков и спасателей и медицинских работников. С детьми работают опытные вожатые и педагоги молодежного объединения «Камушки». Программа «Академия лета» представлена 5 проектами в виде шоу интеллектуальной, творческой, спортивной, художественной и музыкальной направленностью. Каждый ребенок найдет проект по интересам и желанию стать настоящей звездой. Дети учатся дружить, быть активными, самостоятельными, спортивными, творческими, смелыми и веселыми. У нас комфортно, интересно и безопасно. Добро пожаловать в самый добрый и современный лагерь на море «Морская звезда».